Ему стучит. А стучит ему какая-то тяжелая ситуация. Возможно, он плохо спит по ночам. Что-то в его жизни очень тяжелое может случиться. Даже тяжелая болезнь. Это карма. Вот такую ситуацию он должен был пережить. Возможно, человек переживает из-за выбора. Он хотел бы сделать правильный выбор и приобрести недвижимость в другом населенном пункте и отдохнуть, так как он слишком привязан к кому-то и считает себя жертвой обстоятельств. То есть человек живет умеренно. Да, ему хочется чувств. И он сейчас вынужден находиться в закрытом помещении. А он готов к любви. Подписывайтесь на канал.